Всем привет, друзья! Сегодня речь пойдет про автомобиль, именно про мой автомобиль и про такую не очень приятную ситуацию, которая не так уж и давно. То есть было такое, что утром сел в автомобиль, завел двигатель, опустил форточку и услышал очень неприятный звук из-под капота. То есть что-то застучало, звук был такой, как бы стучит, как я подумал, мотор, подумал самое худшее, очень расстроился, да. Было такое, что как бы стучит металл об металл, да, вот такой нерегулярный звук, и он был слышен только тогда, когда опустил форточку, я открыл капот и очень расстроился, да, двигатель стучит, все пропало, короче, не знал, что делать. Пошел к знакомому, что разбирается по моторах, попросил его, чтобы он пришел ко мне в гараж, приехал, да, и послушал двигатель, посмотрел, сделал диагностику, в чем, собственно, причина этого стука. Возможно, у кого-то тоже такая есть проблема, да, потому что я тоже начал сначала искать в интернете, прослушал много разных стуков, да, кто снимал, ребята на ютубе выкладывали, искал как бы сам, какие могут быть причины. То есть человек приехал, послушал мотор, сказал, то есть не переживай, в моторе все хорошо, все работает, а звук этот идет от генератора. То есть на генераторе стоит такая обгонная муфта. Сейчас покажу. Вот это обгонная муфта генератора. Так она выглядит. Вот, и мне сказали, что стучит она. Ну, как бы сказали, что это не есть поломка, это не есть большая проблема. С этим можно ездить, как бы люди ездят даже годами, а некоторые даже не знают, что она там стучит, то есть не обращают на это внимания. Но мне предстояла довольно-таки большая поездка на отдых, поэтому я решил это не оттягивать. И вообще этот звук, он меня как-то раздражал, и не знаю, еще смотрел, ребята рассказывали, что эта муфта стучит и может потянуть за собой и другие поломки. То есть, если я вижу, что в автомобиле что-то не так, да, я, конечно же, руку на это не упускаю, решил это сделать. То есть, также я подумал, что возможно стучит, ну, не именно эта муфта, а на генераторе там есть ремень, да, и стоит натяжной механизм, который тоже может стучать. В принципе, я поехал в магазин, купил этот натяжной механизм, купил обгонную муфту и купил еще именно ролик на случай, если натяжной механизм в рабочем состоянии. Приехал на сервис, договорился с ребятами, чтобы мне заменили именно эту муфту и натяжной механизм. Мне заменили эту обгонную муфту. Сказали, что натяжной механизм в хорошем состоянии, и заменили именно ролик. Ролик у меня реально тоже уже стучал. Это мне еще говорили ребята, когда я менял ремень ГРМ. Вот. Он реально уже там рассыпался, этот ролик. Вот. То есть заменил этот ролик, натяжной механизм оставил и муфта. Сейчас я вам покажу, как работает эта муфта.
Так, вот эта муфта, она вращается только в одну сторону. В другую сторону она блокируется, да. То есть муфта у меня, в принципе, клинила. Она не совсем вышла из строя, но если вот вращать, там слышно какие-то подклинивания. То есть, и заменив эту муфту, у меня этот вопрос, эта проблема ушла. Я уже после этого проехал где-то километров 800. Вот сам ролик, стучит он. И как бы больше с этим вопросом я не сталкивался. Что еще характерно, то что это стучание, оно было только на холодную. Когда автомобиль уже прогрелся, то этого звука, этого стука не было слышно. То есть только на холодную, когда утром садишься в автомобиль, тогда слышен этот стук. У меня автомобиль Volkswagen Golf 6 вариант. То есть это обгонная муфта. Не на всех автомобилях, да, она как бы предназначена для комфортной езды, чтобы как-то, ну, можете себе почитать, посмотреть в интернете для чего и что и почем, не буду вдаваться в детали. Просто если у вас какие-то вот такие проблемы, такой стук будет на видео, обратите внимание именно на эту обгонную муфту. Всем спасибо за внимание, друзья. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Буду очень благодарен. Надеюсь, кому-то это видео было полезно. Пока.